чтобы купить танк, и способных убивать словом, даже если уже нет рук, чтобы держать пулемет. Сегодня рассказать о каждой, наверное, уже невозможно. Поэтому из 1000 имен мы выбрали 3. Милая мама, теперь я снайпер. Таня Барамзина, девушка-спасатель. Иногда от злости не вижу света. Мария Октябрьская, женщина-танк. Сделайте за меня хотя бы по одной заклепке для танка. Зина Тусналобова, девушка-знамя. Апреля первый раз я попала на передовую позицию. В этот день я убила 2 фрицев. После первого фрица у меня дрожали руки и билось сердце. Но вскоре все прошло, и у меня появилось желание бить. И бить как можно больше. Таня Барамзина была сельской учительницей. Вела хоровой кружок, работала в педагогическом институте. Работала в детском саду. А потом научилась стрелять и ушла на фронт. Вряд ли ей действительно хотелось убивать. Просто она была уверена. Не может быть счастья, если не сделаешь его своими руками. Таня Барамзина была сельской учительницей. Вела географию и грамоту в начальных классах. Разучивала с детьми революционные песни, сажала с ними деревья. Как и многие ее ровесники того времени, вступила в добровольные оборонные общества. Через несколько лет экстерном сдала экзамены и пошла на фронт. Ей не исполнилось еще и 25. Милая мама, теперь я снайпер. Умею держать оружие в руках и знаю, для чего оно предназначено. Завтра еду на фронт. И если уж мне придется погибнуть, знай, что я погибла счастливой. Снайпером Таня успела убить 16 немецких солдат, но вскоре у нее начало портиться зрение, и она попросилась взять ее связисткой. Но ей она пробыла недолго. Таня вообще мало времени пробыла на войне. Первый ее бой был в апреле 44-го, последний в июле. Она не должна была участвовать в том бою, но попросилась взять ее хотя бы медсестрой. Она до последнего выносила раненых, укрывала их в своей землянке, а иногда и бралась за пулемет. Бой был напряженный, и советские войска отступали. У нее тоже был шанс ускользнуть, но она не могла бросить раненых. Она билась до последнего, пока не кончились патроны. На наградном листе напишут, что Таню пытали, но она не выдала военной тайны. Тело было изуродовано так, что опознать ее удалось только по волосам и остаткам формы. Сложно сказать, пытали ее просто так или для удовольствия. Посмертно Тане дали звание Героя Советского Союза. Можете за меня радоваться. Получила боевое крещение. Бью гадов. Иногда от злости не вижу света. Это не на радио, не на картине. Вижу, как гады во весь рост идут в контратаку. В биографии Марии Октябрьской удивительно много, начиная с имени. В большинстве документов и воспоминаний она осталась Марией. Так назвали ее при рождении. Но муж и семья звали ее Тамарой. Это имя, не взлюбив родное, она выбрала еще в юности. Война застала в Кишиневе. Марию эвакуировали в Томск. Работала кем могла.
Помогала обустраивать детские дома, куда привозили детей из блокадного Ленинграда. Ездила в госпиталь, произносила агитационные речи. Ходила в санитарный кружок. Учила жен военных вышивать. А вышитые салфетки складывала в казанах. Мария сумела быть полезной в тылу, но ворвалась воевать сама. Воевать, чтобы мстить за мужа. Однако на фронт ее брать не хотели. По тем временам она была уже слишком взрослой. В 1941 году Марии исполнилось 39 лет. Да и здоровье было уже не идеальным. Но она была женщиной танка и решила, что ей нужен личный танк. Сначала Мария распродала свои вещи. Она много успела вывести из эвакуации. Затем начала вышивать и продавать салфетки. Собрала 50 тысяч рублей. По тем временам огромные деньги. И отправила письмо лично товарищу Сталину. Москва. Кремль. Товарищу Сталину. Дорогой Иосиф Виссарионович, в боях за Родину погиб мой муж, Октябрьский Илья Федотович. За его смерть и смерть всех советских людей, замученными фашистскими варварами, хочу отомстить фашистским собакам. Для чего внесла в Госбанк 50 тысяч рублей на построение собственного танка. Танк прошу назвать «Боевая подруга» и направить на фронт меня в качестве водителя этого танка. Имею специальность шофера, отлично владею пулеметом, являюсь ворошиловским стрелком. Шлю вам горячий привет и желаю здравствовать долгие-долгие годы на страх фашистства и на славу Родины. И Сталин ей ответил: благодарю вас, Мария Васильевна, за то, что проявляете заботу о бронетанковых войсках Красной Армии. Ваше желание будет исполнено. Примите мой привет. Мария выучилась и стала первой в стране женщиной, механико-водителем танка. Последний раз ее боевая подруга сражалась в январе 1944 года. Мария была ранена. Через 1,5 месяца она скончалась. Посмертно стала героем Советского Союза. Можете мне не верить, но это письмо я пишу сама. Это моя победа. За каждую высотку на войне ведется бой. А сколько еще таких высоток мне придется преодолеть в жизни? Но знайте, я готова к вечному бою. Зина Тусноломова писала это протезом, на который была одета специальная манжетка с ручкой. Рук и ног она лишилась на фронте. Ей было всего 23. Ее ждали десятилетия счастливой жизни. Но тогда думала, что для нее все кончено. После начала войны окончила курсы медсестер и ушла на фронт. За первые же 5 дней боев вынесла из-под огня 26 раненых и вскоре получила орден Красной Звезды. Еще несколько месяцев спустя счет спасенных ею перевалил за 100. Но однажды, когда она пыталась вынести с поля боя раненого командира, в нее попала осколком. Прежде чем ее нашли советские солдаты, она пролежала сутки в снегу. Спасти жизнь ей не удалось, а руки и ноги нет. Врачи Свердловского госпиталя, куда девушку отправили лечиться, сделали по тем временам невозможное. Спустя месяц девушка держала искусственными пальцами стакан.
Но больше всего ей хотелось не в пляс, а в бой. Однажды она выступила на заводе «Уралмаш», сказав рабочим: «Сейчас я не могу воевать и не могу работать. Мне очень трудно, очень больно оставаться в стороне. Товарищи, если можно, сделайте за меня хотя бы по одной заклепке для танка». После ее речи рабочие выпустили 5 сверхплановых танков, на которых было написано «За Зину Туснолобову». Вскоре она написала письмо, открытое письмо солдату. Его прочли все советские солдаты. Если бы я хотя бы один раз могла взять в руки автомат, чтобы расквитаться с фашистами за кровь, за муки, за мою исковерканную жизнь. И я прошу вас, родные, когда пойдете на штурм, вспомните обо мне, вспомните и убейте по одному фашисту. И солдаты стали ей отвечать: мы, Зина, не можем вернуть тебе то, что отняли немцы, но мы можем и будем убивать. Так лозунг «За Зину Туснолобову» стал появляться всюду, как знамя. После войны она вышла замуж, вели хозяйство, собирали грибы, растили детей. Даже нитку в иголку вдевать сама научилась. Шила, штопала. Даже могла на протезах наклониться и помыть пол. Все так, как и не было ран. Все так, как и было бы, если бы не было войны.